Про проведення таємного голосування щодо обрання секретаря Дніпропетровської міської ради. Зареєстровано 64 депутатів, 1 міський голова. Надруковано 65 бюлетенів. За подано 30 бюлетенів. Проти подано 7 бюлетенів. Утрималось 0 бюлетенів. За результатами голосування Примакова Каміля Юрійовича секретарем міської ради не обрано. Як депутат Дніпропетровської міської ради сьомого скликання, від імені половини депутатів Дніпропетровської міської ради пропонуємо на посаду секретаря Дніпропетровської міської ради сьомого скликання кандидатуру Краснова Загіда Геннадійовича Про що складено відповідне подання? Про що складено відповідне подання? Уважаемые коллеги, хорошо, давайте исповедь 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 хорошо, все, все молодцы. Ну, давайте соблюдать. Про эту... процедуру, процедуру. Голосована повестка дня, по которому сегодня выносится на рассмотрение вопрос, связанный с голосованием по представлению городского головы. Так, можно, можно не кричать. І після того, як кандидатура міського голови не була підтримана більшістю депутатів, депутатів мають право подати свою кандидатуру, про що складено 32 підписи депутатів. Я об'являю перерив для консультацій. Перерив пожалуйста гімн України. Перерив. если Борис Альбертович говорит, что он демократичный мэр города Днепропетровска, то он должен повестку дня делать правильной, законной, а не узурпировать в самой повестке даже власть. Депутаты споткнулись на кандидатуре секретаря. Но я вам скажу так, что я как городской голова нахожусь над процессом, поэтому, естественно, депутаты вправе голосовать за того, за кого они хотят. Но самая главная проблема ⁇ хотелось бы, чтобы процедура соблюдалась неукоснительным образом. Это не более, чем политическая трескотня. Горы с полком работают, все службы коммунальные работают, елки мы запускаем, тепло будет, песок закуплен, все городские службы работают в нормальном режиме. И по нашему мнению голосование должно продолжаться. И мы сегодня в сессионном зале должны выбрать секретаря всему Усклыканя. Сколько шло? Народные депутаты выломали двери в системе РАЗа и что-то там это происходит. То ли они пытаются там уничтожить видео, то ли регламент, то ли еще будете, в, это, результаты и голосования. И что, что вы там делали? делали? А, а что вы делали здесь? А? А? Ну объясните, а пожалуйста. Я буду рассказывать. А кто ну, делал депутат, депутат городского совета, что вы делали наверху? Руки! Я не хочу убирать руки, что вы а делали руки, наверху? Заседание, сессия продолжается. Поставьте на место это. Вы счетная комиссия, дайте сюда нашу урну. Что что урну да? дайте сюда, это наша урна. Вы счетная комиссия, да вы не имеете dus права. Снимайте, снимайте вот это. Обязательно. Счетная комиссия не может забрать. Счетная комиссия, дайте нам урну. Это голосование. Урну, урну, урну,